сюда, иди сюда. Я тут такое место нашла вообще. Пойдем. О, Даш, смотри, какое место нашла, Даш. Давай, Дуй. Давай, короче, сфоткай меня вообще классно, чтобы было прям так вообще прям. Ох, как классно. Даша, сфоткай. О, Даша, сфоткай, тебе это приятно. Да, и меня точно так. Сфоткай меня. Куда вы без меня-то? Чё? Даш, ну блин, давай нормально сфоткайся. Да, Алло. Сфоткаемся. Девчат, мне, короче, ехать надо, поэтому... Так-то мы с тобой. Девочки, а где мы? Вообще где? А где я? Девочки, Где я? Даша, где я, Даша? Подожди, Даша, где мы? Ну, Даша! Так, я, в общем, знаю, куда идти. Да, пойдем. Девочки, я знаю, куда идти. Мне интуиция подсказывает. Так, надо туда идти. Нет, туда. Вот точно туда. Ну, Даша, не запаши. Девочки, стойте, куда вы идете? Вы же не знаете. Я знаю. Да не знаю. Да мы оттуда пришли. Мы пришли с той Мы стороны. сейчас вообще потеряемся. Давайте лучше подумаем вообще сердцем, куда нам... Она лидер по жизни. Остаемся тут. Какой остаемся? Девочка, Чего? ну пожалуйста. А мне тут нравится вообще-то. Девчонки, давайте останемся. Тут, смотрите, деревья розовые. Трава голубая. Еще сейчас, знаете, как они маньяки придут. Очень классно. О, один уже пришел. Я знаю, куда идти, девочки. Пойдемте. Бери его вперед. Пойдем. Пойдем. Лиза, Лиза, захвать. Хорошо. Лиза, захвать.